Обратите внимание на этот жест. Левая рука, упирающаяся в соответствующее бедро. С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов. Символическое значение бедер. Левая рука, упирающаяся в соответствующее бедро, свидетельствует об индивиде с характером собственника, не допускающим чужих мнений и вкусов. Собственническое чувство очень женское по своей природе, но тем не менее затрагивает немало мужчин. Левое бедро зависит от правого полушария головного мозга, полушария инь. В первую очередь, это бедро символизирует мелкую, ничтожную душонку. Подпишитесь на канал, чтобы иметь доступ ко всем жестам, которые помогут вам понять человека, а не его слова. Всех благ, дорогой зритель, узнаем о человеке все.